Если ты по случайности разлил воду на ноутбук, то главное не паникуй. Или паникуй, но с умом. Ведь в такой ситуации худшее, что ты можешь начать делать, это пытаться сушить феном или рисом. Или просто уйти и подождать, пока высохнет. Увы, эти лайфхаки работают неэффективно. Правильный порядок твоих действий. Отключаешь зарядку, выключаешь ноутбук, убираешь остатки влаги салфеткой, стелишь салфетки и переворачиваешь ноутбук таким образом. И максимально быстро собираешься в сервис. Чем раньше, тем дешевле. Особенно если разлил что-то сладкое. А касательно риса и фена, почему это не только не работает, но и может ухудшить ситуацию, я написал в описании. Поэтому читай и не забудь подписаться.